специальное биологическое существо, наш симбиот, который помогает нам переваривать пищу. Еще раз, человек не в состоянии сам по себе усвоить пищу. Наш кишечник так устроен, там такие вот эпителиальные клеточки, такие пальчики такие, выстлана полностью вся слизистая. Эти пальчики, ну, условно говоря, вот так разрывают цепочки молекулярные и потом синтезируют уже из нее, как вот из конструктора, новые вещества, аминокислоты собирают, белки, которые надо. Многие витамины синтезируются прямо внутри нашего тела. Но для того, чтобы были вот эти кирпичики самые маленькие, Бог так придумал, природа так устроена, что нам необходимы маленькие крохотные помощники. И вы все это прекрасно знаете, даже в рекламе уже в активе показывают, что у нас полезные бактерии, неполезные бактерии. Что такое бактерии? Бактерии – это изначально форма жизни, которая разбирает, утилизирует, убирает, разлагает все то, что есть. То есть это такой вот момент, который упрощает материю. Соответственно, есть группа бактерий, которые упрощают питательные вещества для нас, чтобы мы их могли с вами усвоить, и вот это уже идет в тело. И есть те, которые зачищают, то есть ту же кандиду, которую все ругают, там, молочница, это плохо, это патоген, но тем не менее именно она вычищает у нас лишние те же раковые клетки отработанные, или уже вот такие вот, как это, биологический мусор, да, так называемый. Об этом мы будем говорить как-нибудь потом, если вам понравится подача. Сейчас мы будем говорить именно о микробиоте. Микробиотой, микробиомом ученые назвали вся совокупность внутри человеческого тела дружественных симбиотических бактерий. Все знают, что они есть, никто в них не верит, потому что никто их не видел. А тем не менее, их более 1000. И набор каждого человека, он уникален, как отпечаток пальца, как радужка. Может быть, когда-то в далеком будущем будут там как-нибудь по слюне там, или по какому-нибудь еще просто вот анализировать человека, идентифицировать по набору микробиота. Микробиот имеет уникальное лицо, так же, как и у вас. Как и у вас. Поскольку клеточка соединена с другими, они общаются, и в самом таком, вот мне нравится приближение, аналогия, что внутри человека такая же планета. Вот как у нас есть на планете разные страны, города, в них живут разные люди совершенно, там на Аляске одни, Папуасы это другое. То же самое происходит внутри нас. Кишечник, он огромный просто, и отделы разные, основных только таких сегментов самые крупные 4, и 4 группы бактерий с совершенно разными вообще условиями проживания, выживания и функциями существуют. Кислотная, щелочная, кислотная среда, например, желудка, где происходит разбор, переваривание белков. В кишечнике у нас с вами щелочная среда, там будут совсем другие бактерии. Вся эта совокупность, если брать тело, это планета, то все население вашего внутри можно собрать, ну, где-то в 2 килограмма. Внутри меня сейчас 2-килограммовое существо. Черри, иди сюда. Черри, иди сюда. Иди скорее, скорее. То есть все думают, что бактерии это что-то непонятное. Тем не менее, у вас вот внутри вот такое вот где-то 2 килограмма, и каждые эти бактерии, клеточки, они объединены общим коллективным сознанием. То есть ваш микробиот, ваш микробиом, он такое же существо. Вот у вас есть у многих кошечки, собачки, вы их любите, гладите. Кошечки, собачки грустят, они вас радуют. А у вас внутри такое же существо, которое не просто вас радует, оно вас фактически кормит. Есть чудесный фильм, называется «Золотой компас», многие смотрели, где есть понятие деймон, да, такое физическое, мифическое отображение души. Вот, мне кажется, микробиом очень подходит к этому. Ваш внутренний микробиом – это отражение вашей души. Если вы не покормите его, он не сможет разобрать вашу пищу, мы подходим к самому интересному, и эта пища не сможет попасть внутрь. Вы не сможете встроить, ну, тот же там кусочек пищи или какую-нибудь добавку внутрь, она не усвоится. И это за сегодня вы должны понять,
что прежде чем подбирать человеку какой-то комплекс БАДов, вообще вмешиваться куда-то, для этого вы должны усвоить и заручиться тем, что пища, которую он кушает, уже усваивается. Назначив только один симбиотик, например, если берем нашу линейку, вы уже можете качественно изменить человеческую жизнь и самочувствие человека. Он придет к вам в помощи за иммунитетом, а вы ему говорите, пейте симбиотик. 90% людей скажут, ты что, с ума сошла? Дай мне что-нибудь, стегануть иммунитет. Посмотрите, сколько у нас иммуномодуляторов, иммуностимуляторов. А я там в своем чате писала, хватит стегать мертвую лошадь. Вы ее трясете, говорите, поехали. А оно не может бороться, потому что иммунные клетки, точно так же, как и все остальные клетки, органы, они должны кушать. Чтобы кушали ваши клетки, должен кушать ваш микробиом. И более того, он должен быть счастлив. Что нужно делать с этим? Смотрите, вот чтобы мозг у нас воспринимает больше образа. Такую вот прям вам рисую. В ротик попадает у нас с вами еда. Следующий этап условно возьмем поджелудочное-желчный, поджелудочное скидывает ферменты, желчь активирует их. Возьмем за норму, что здесь это условие выполняется. И вот здесь у вас эта кошечка или собачка, ваш микробиом. Сначала он должен получить свою пищу. И, внимание, нота В, важно, он не ест нашу пищу. Его пища, пища микробиома, это специальные такие вещества, они называются пребиотики. Пробиотики, от слова прочность, пробиотики. А есть еще понятие пребиотики. Ну, для меня это ассоциация приезжие, это другие бактерии, да. Если вашим бактериям негде жить, то вы не сможете заселить неблагоустроенное такое пространство для их жизни. Пока ваш микробиот не покушает, вы не сможете усвоить вообще ничего, вообще ничего. С этого начинается любая сетка БАДов, с этого начинается. Зачем бы не пришел к вам человек, говорит, у меня болит голова. Мы с вами, если хотите, будем разбирать прям по симптоматике отдельно. Вы будете разбираться, она болит днем, ночью, это сосудистая, это нервная, это психосоматика, что угодно. Но вы прям сразу первым пунктом себе, первый пункт, это всегда симбиотик. Это всегда симбиотик. Вы кормите своего микробиота, и это долго. Смотрите, клетки эпителия меняются за 3 недели. За 3 недели. А клетка крови, лейкоцит, живет 120 дней. Это 4 месяца. Для того, чтобы полностью сменился состав крови и человек почувствовал себя конкретно лучше, нужно 4 месяца. Мы своих клиентов пугать не будем, они скажут, что с ума сошел, столько препаратов нет. Вы говорите, начинаете прием симбиотика и пьете его плотно, курсом, вот один пузырек. Потом вы можете пить его через день, и дальше вы его пьете через 2 дня. Таким образом, микробиот естественным образом будет восстанавливаться. Почему не работают аптечные пребиотические препараты? Время посмеяться. Вот представьте себе, прилетели инопланетяне вот прямо сейчас и смотрят такие по странам. О, люди такие прикольные. Есть папуасы, есть там афроамериканцы, они там совсем черненькие, есть вот там россияне вот такие разноцветненькие, есть китайцы такие. О, Турция, прикольная страна, что? Такие смугленькие, все интересно. Ну так присмотрелись сейчас. А что-то у вас в Турции так много русских. Неправильно. У нас тут в путеводителе по земле написано, что в Турции должно быть турков там 80%. Вот как мы с вами думаем, да, ну, микробиот у вас что-то дохленький, давайте вам там еще подселим. Ну, и взяли где-то там еще, насобирали турков, там вывели их точно так же в идеальных условиях лабораторных. И привезли там 5 миллионов в Турцию турков высадили. В надежде на то, что страна выздоровеет и станет много турков, как положено, вот как в путеводителе заявлено. Что будет, мои хорошие? Куда пойдут эти турки? Рабочих мест нет, пищи нет,
Жить людям негде. Дети, дай бог, есть, их учить негде, да. Простите, в туалет сходить через сутки. Вот вы куда-то приехали, нет туалета. Начнется просто бардак. Будет еще хуже, чем было. Вот то же самое возникает, когда мы пытаемся заселить лабораторные, в искусственно выведенных условиях бактерии, а, пребиотики, да, так называемые, начинаем подселять. Наше тело очень агрессивная среда, поскольку микробиом находится в нестабильном состоянии, он нездоров. Ваш внутренний чих вот этот или кошечка, она не улыбается, она несчастна, но бедный там лежит, задыхается. Вы его не покормили, не создали условия. Не до иммунитета. Вы берете, накидываете туда таких же идеальных, таких нагламуренных клеточек, которые вообще в шоке, что происходит. И 90% гибнет сразу. Или самые крутые вот аптечные препараты, вы их пока пьете, вам лучше. Есть, конечно, классные маленькое отступление. Есть классные препараты, то есть наши новосибирские ученые, например, сделали препарат Витом 1.1, многие его знают, Виетом. Мы одно время его очень любили и выписывать, и советовать. Все, кто занимался естественным здоровьем, такими природными всякими практиками и системами питания, все про него знают. Но его даже в фармакологию долго не пускали, его не продавали в аптеках. Почему? Потому что колоссальное количество штаммов, причем они были очень удачно подобраны, и многим действительно заселяли. Когда микробиот вообще вот после антибиотиков, например, вымер, это было классно заселять. Но, опять же, в нем не было пробиотиков, и эффект был нестабильный. Ты пьешь Витом, ты розовеешь. Он изначально продавался в ветеринарных аптеках как препарат, который выкармливает цыплят и там слабый, скажем так, сельскохозяйственный скот. Вот такой препарат был. И лично я столкнулась с большой проблемой, то что он невозможен в применении диабетикам. Он сделан на сахарной пудре, это вызывает скачок сахара, и возникают дальнейшие проблемы. Вот. Это понятно? Мы с вами должны кормить микробиота. Это целый мир, более 1000 штаммов. Когда вы смотрите рекламу и говорят, целых 7 видов полезных бактерий, посчитайте 1000 и 7. Это вообще где? Ни один препарат не в состоянии восстановить или заселить вашу флору. Для этого нужны пробиотики, специальные вещества, которые кормят нашего микробиота. Их создают условия, в которых они будут жить. Самые прокачанные из вас знают, что это микроволокна. Они есть не всегда и не везде. Многие знают, что суперфуд – это у нас с вами амарант. Сейчас, слава богу, есть российские компании, которые делают амарантовые подушечки, всякие сласти без сахара и так далее. Читайте. Все, наверное, слышали про инулин. То есть если кто-то очень такой здоровый ведический, может заняться, отдельно заморочиться. Добавляем тыкву, топинамбур, мы добавляем все крестоцветные, то есть это все виды капусты, это хорошие орехи, которые можно вымочить и так далее, и так далее. Вот здесь прям нутрициологи расцветают, и здесь им честь и хвала. Проблема остается в том, где взять эти самые натуральные продукты. И даже если мы говорим о лецитине, о том же, который есть вот у нас уже вот такой в готовом виде. У меня здесь лизин, но лецитин у меня тоже есть. Лецитин очень важное вещество, как раз в клеточной составляющей. Он есть, в яйцах считается, в непереваренных отслоях переварить. Яйцо должно быть в смятку. Его там хватает лецитина, но это яйцо должно быть от домашней курицы. Курица должна быть выращена без применения комбикормов. То есть эта курица должна ходить по двору, смотреть на солнышко, быть счастливой, радоваться соседкам и есть червяков, которые едят натуральную траву, на которую не попадает наш с вами химический дождь. Ситуация идеалистическая, мы ее нигде не возьмем, поэтому у нас есть с вами БАДы. Биологически активная добавка к пище. Я уже предлагаю начинать думать в том направлении, чтобы вести разговор о БАПах, биологически активной пищи, потому что 90% нашей пищи, она биологически неактивна. Это шлак.
Мы об этом будем говорить потом. То, что я хотела донести сегодня, это то, что любите своего чиха. Ваш микробиом уникален, никто вам никогда его не заменит, и вы никогда не сможете в себя ничего принять и усвоить, пока вы не воспитаете, не сделаете счастливым и здоровым вашего микробиома. Я от всей души благодарю вас за выделенное время. Надеюсь, эти аналогии были понятны, и они помогут вам в работе. Татьяна, спасибо тебе огромное. Я сейчас для тех, кто у нас недавно в компании, быстро озвучу препараты, которые у нас есть для работы с микробиотой. Это штаммы симбиотик, пробиотики, пребиотики, это дигесториум, инулин и волокна, это клетчатка и коктейли. Вот коротко. Тебе огромное спасибо. Я обожаю эту историю про чиха. Она для меня, когда я ее впервые слушала, она для меня открыла вот такие глаза. И сегодня я полностью перестраиваю свою работу. За это бесконечно тебе благодарна. Я умудрилась сделать 2 записи. Вчера я забыла записать, так что сегодня сделала 2 записи. Ребят, если у вас сейчас есть у кого-то вопросы к Татьяне, быстренько подключаем микрофоны и задаем. Прям быстро. Подключаем микрофоны, задаем вопросы. Татьяна, скажите, пожалуйста, добрый день. Если начинать, например, чистку программы, то есть сначала нужно напитывать пребиотиками организма, потом чистку программы, да? Ну, там, например. В любом случае, да, услышала вас вопрос. В любом случае вы питаете микробиом. Смотрите, чистка у вас пойдет, скорее всего, за счет там очищающих процедур, за счет улучшения моторики кишечника, да, мы будем гнать жидкость, мы будем ввести туда волокна для того, чтобы освобождался кишечник. Это самый последний отдел кишечника. Их у нас много, все остальное, то, что есть там живое, оно уже должно кушать. То есть, да, мы механически чистим, потом есть еще чистка у нас межклеточная, там будет на выведение токсинов, мы туда с вами подключим еще обязательно препараты на улучшение клеточной мягкости мембраны, это тема следующей, наверное, нашего будет общения. Пока мы говорим о том, что симбиотик мы оставляем. Единственное, что симбиотические вот эти все, и Кристина перечислила, я еще тоже не полный спектр знаю, мы их в начале дня, в течение дня включаем, и обязательно, если вы начинаете очищающую программу, в конце на ночь, перед сном, вы пьете сорбент. Как наш экосорбент называется, хотя бы ложку обязательно. Он идет ночью, собирает, как метелочка, вот так собирает все токсины. Вы будете гнать токсины, он будет помогать высвобождаться, для того, чтобы у вас в программе детоксикации, детоксов не было сильно аллергических реакций, либо вот, знаете, детокс идет, там сильные высыпания, всякие вот эти вот такие кожаные вещи, когда идет детоксикация слишком быстрая, нужно помогать. Тогда обязательно сорбент нужен в конце дня перед сном. Это особенно касается подростков. У них гормонов много, они вырабатывать их не успевают. Можно помочь просто на ночь ложечкой сорбента, кожа почистится очень быстро. Кристина? Благодарю. Угу. Была рада. Еще подключаем микрофончик и задаем быстренько вопросы. Давайте не будем растягивать, будем беречь наше и ваше время. Добрый день. Можно спросить такой вопрос? Девочка 14 лет, атопический дерматит, начала ей симбиотик как раз утром и вечером. И да, и вот прям действительно высыпания стали больше еще, у нее такие, знаете, господи, локти, ну не локти, а вот эти вот впадины на руках, под коленками и на шее. Прям даже зацвела вся. Но я добавила, значит, вот как раз экосорб. Что-то еще надо вот или подождать все-таки? Вот что бы вы посоветовали? Экосорба удвойте дозу. Удвойте. Его передоза не может быть. Там идет диоксид кремния, он как раз все вбирает в себя, связывает. Единственное, не забывайте добавлять воду. Когда мы пьем сорбент,
Пьет, очень хорошо пьет. воды восстанавливаться, как раз это будет помочь очищаться. Первый признак, что воды недостаточно, начнутся запоры. Если Ага. есть запоры, вы просто сильно увеличиваете количество воды. А так все делаете правильно, дождитесь, смотрите, клетка живет, я вам объясняла, крови 120 дней, 4 месяца посидите в этом состоянии. Вы ребенка не узнаете. Только через 4 месяца вы начнете препараты уже там, напишите мне, мы составим там, может Ладно, быть, спасибо большое, Татьяна. Ага, клеточного спасибо, дыхания, потому что там как все делаете правильно, да. девочку надо восстановить, потому что, ну, просто уже беда. Все, спасибо, тогда я с вами Будьте свяжусь. здоровы, Мгм, да, да. мгм, спасибо. Давайте еще один вопрос и Да. разбегаемся работать. Не слышу, Кристин. Кристин, не слышно. Ага. Ага, вот так слышно. Так, вот так вот, слышно? Да. Отлично. Я говорю, у матросов нет вопросов, разбегаемся. Что хочу сказать, Тань, огромное тебе спасибо. Действительно, кладезь информации. Я надеюсь на будущие наши эфиры. И коллег всех прошу, всех, пожалуйста, напишите в чате ваши отзывы на сегодняшнее видео, на сегодняшний эфир. Татьяне будет очень приятно получить обратную связь и понимать вообще, как дальше выстраивать с вами работу, потому Да, что... если есть вопросы, пишите, будет понятнее, про что вам интереснее в следующий раз рассказать. Да. Да, в этой голове кладезь информации. Завтра у нас с вами будет информация по продуктовому дню. Он у нас в этот раз крутой. Ну, а мы с вами прощаемся. До завтра в 10. Всем пока. Да, была рада. Будьте здоровы.